это мы организовала. Да. Ну, как приехал на работу, сейчас я снимаю видео на вот этом телефоне, потому что папа забрал на работу планшет, он там, не помню, там топ что-то там делает, прокладывает, ему дает 60 тысяч рублей, и так что больше. Так что сейчас будут выходить видео с вот этого вот телефона, с которого я сейчас снимаю. С него будут выходить. Так что абонируйтесь, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Под этим видео можете дизлайки. Ну, короче, всем пока.